основывается на политическом аспекте. Почему именно сейчас? Ведь, собственно, есть такой прием, закладка. Когда мы видим, том, что генеральный прокурор рассказывает нам о том, что эта норма была мертвой и так далее, о том, что все нормально, все правильно сделали, но мы видим, кто подавал эту норму, господин Муценко. Собственно,

Знаете, вот если спустя некоторое время будем потом уже анализировать ход избирательной кампании, вот, вот этот казус с этой статьей, он может стать одной из таких отправных точек, когда сломалась избирательная кампания действующего президента. Ведь вот только что был на пресс-конференции, где соцмониторинг обнародовал данные своих исследований, утром выпустил релиз группы «Рейтинг». Февраль прошел для президента Порошенко вполне благополучно. Да, он нарастил свой рейтинг, да, там худо-бедно пробуксовывая в городах и успешно в селах формировалась так называемая сетка. Ну и тут череда вот этих скандальных ситуаций. Ну, с Украборонпромом понятно, впереди как говорится, резонанс мы еще увидим, ибо резонанс последствия наверняка будут. Ибо, ну, многие говорят, вот, панамский кейс прошел абсолютно спокойно. Ну, патриот может иметь обшоры, как говорится, не мы такие, жизнь такая. А вот когда патриот, когда страна скидывается по пятерку на армию, по пятерке на армию и платит военный налог, патриот отдыхает за полмиллиона долларов на Мальдивах, вот тогда мы видим последствия такого суперпотребления, когда Порошенко терял по полтора-два процента в месяц. Патриот не может быть мародером. Это слово, которое начертали на заборе дома Латковского-Свинарчука на Жуковом острове. Понимаете, это выламывает президента, хотя он непосредственно вроде бы как бы скандал не, не имеет ни к нему отношения, но его ближайший бизнес-партнер. А как известно, каков поп, такого и приход. Старая истина, ее никто еще не отменял. И думаю, после 8-10 марта те следующие линейки, которые будут сделаны, они отразят последствия этого скандала. Как отразится отмена вот этой нормы? Это вторая скандальная и пренеприятнейшая для Петра Алексеевича ситуация. Ибо фактически этим действием, решением 14 судей Конституционного суда обнуляются все усилия коллективного Запада сформировать так называемую антикоррупционную вертикаль. То есть она превращается в факультет ненужных вещей. И на Бу и Сап и так далее. То есть а это было одно, одно из, базов, одним из базовых моментов политики коллективного Запада в отношении Украины. Раз мы не можем разобраться с существующей коррупционной системой, ну вне рамок системы надо выстроить такую вертикаль, которая бы не была в нее вмазана, и э, попытаться расчистить вот эти авги коррупционные украинские конюшни. Ничего не получилось. Ну, мы знаем, кто и куда бегает из руководителей этих ведомств. Ну а тут еще такой откровенный плевок в лицо. Что бы там потом не говорил Порошенко, что он несет не, не, как неотложный законопроект о том, что правильную, правильно сформулирует норму и так далее. Я думаю, обман ему не простят. Это надо понимать, но ну, если мы посмотрим исход э, Пуштунов из шоколадного рабства на прошлой неделе, э, ведь это все э, птенцы гнезда Сарасова. Э, а чего стоит статья Atlantic Council относительно ну, того, что зачем второй срок Порошенко? То есть последствия могут быть весьма, весьма серьезными. Э, для действующего президента. Но они скажутся спустя некоторое время, и чтобы не проделали вот за оставшееся время там, по, с этим с неотложным законопроектом, знаете, будет как в старом анекдоте. Ложечки нашлись, но осадочек остался. Но осадочек этот будет очень горьким для наших внешних партнеров. В традициях европейской политики обман такого рода, как правило, не прощается.